А куда вы выходите с обыска? Может вы что-то выносите, товарищ следователь? Куда вы выходите? Стас, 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 подожди. Вот куда он вышел? А может он вынес какие-то документы, а? Может он что-то вынес оттуда? С Демонстративно, все фіксується на камеру, демонстративно одна, мину, одна буква в минуту. Чоловік пише букву і сидить, нічого більше не робить. Оце таке заперечення до протоколу. І він каже, що я принципово буду вас тут тримати до 12 годин бачу. Оце адвокат так е працює. мене зараз знімають на камеру, Ось я. три такі адвоката. Проходи, Так, можете мне телефонный номер телефона сказать, я буду тут Вызывайте спецназ, все короче, сюда. Да, все. А почему вы вышли с обыска? Может, вы вынесли что-то в сумке, товарищ следователь? Я вот вам не очень доверяю, если честно. После того, что здесь произошло. Есть сомнения. Ничего там нет. Компьютер не забрали. Печатки. Так что, может, все-таки вернемся и продолжим. Так а вы же вышли с обыска. Я нахожусь в офисе 501. Да как? Вот это уже не офис, это уже улица. Это... Идемте, мы за вами соскучились. Смотрите, следователь вышел с обыска. Значит, что-то могли вынести. Короче. Понятно. Армен, пишем за Что, Пишем заперечение. А, это вы не на оба Я извините. Пыток, не, не, я молчу, ребята. уже опоздал на Беременная клиентка уже дает показания без меня. Поэтому я уже, извините, под ваш график, под то, что вам всем нужно домой, подстраиваться не буду и буду запрошенный писать с той скоростью, с которой я считаю нужным. Потому что мне нужно их сформулировать.